Всем привет! Сегодня мы с вами научимся делать вот такой красивый гиацинт. Все сделаем вместе, даже тычинки мы сможем сделать с вами самостоятельно. Ничего практически покупать не нужно будет. По моей задумке у меня будут розовые и белые гиацинты. Розовый я уже сделала, и белый сегодня мы с вами сделаем вместе. Он бывает еще и фиолетовый, так что цвет на самом деле вы можете выбрать самостоятельно. Итак, что же нам больше всего понадобится? Это обязательно зеленый иранский фоамиран 1 мм. У меня белый зефирный фоамиран. Вы можете использовать розовый, фиолетовый, и любой, какой вам нравится по цвету. Мы попробуем на белом сегодня. Далее белая акриловая краска, желтая акриловая краска, зеленая акриловая краска. Если у вас есть полутона акриловой краски, тоже можете использовать. Вот у меня еще есть зеленый, светлый. Я буду намешивать цвет так, чтобы он выглядел естественно. Конечно, нам понадобится пищевая фольга. Далее клеевой пистолет и стержни, утюг. Для завершения работы с покраской мы будем использовать акриловый лак. У меня просто лак для ногтей. Если у вас есть возможность, лучше выбирайте лак акриловый полиш. Далее кисть для нанесения лака и нанесения краски. У меня синтетическая кисть. Далее вот такой вот молд листа гиацинта. Вы можете использовать любой молд. Это может быть лилия, это может быть еще какой-то молд. Вот с такими просто параллельными полосочками, которые могут сужаться к началу. На самом деле есть очень много универсальных молдов вот с такими же прожилками. Но здесь есть одна очень классная особенность: он выгнутый и уже повторяет форму листа. Поэтому, если есть возможность, конечно, лучше прикупить сразу готовый хороший молд. Далее мы будем использовать вот такой молд силиконовый. И тонкий силиконовый, и плотный. Соответственно, из двух частей состоящих. Здесь очень удобно, потому что можно делать сразу два размера на одной подложке. И, конечно, глубокие цветочки обязательно должны прорабатываться сверху силиконовой накладкой. Так будет удобнее. Что еще нам нужно будет? Губочка для работы с молдом. Я тут присоединила, расскажу вам позже, как это делать. Использую для вот такого большого молда, потому что обычная губочка не подходит. Далее, очень интересный момент. Будем использовать с вами вот такую обычную леску. Размер у нее, по-моему, всегда универсальный. Обычная леска для ловли рыбы. О ней тоже попозже поговорим. Вот такой новый материал будем использовать. И, конечно, для окрашивания. Так как у меня белые цветочки, я буду использовать светлые тона, зеленый и желтый. Если вы хотите сделать розовый или фиолетовый, то берите оттенки соответственно вашему цвету, основному цвету для цветочков. Поехали. Здесь у меня светло-зеленый 241, светло-желтый 201, яркий желтый 202, коричневая пастель 237, 236, 238 и зеленая 233, 234, 230 и 232. Уже классическая пастель, которую мы постоянно используем. В общем-то все, поехали. Итак, нам понадобится необработанный зефирный фоамиран, то есть мы его не проглаживаем, просто берем сразу готовый. Итак, отрезаем под размер нашего молда. Здесь плюс-минус чуть-чуть можно взять побольше. Отрезаем полосочку. Здесь у меня вот длинный фоамиран, можно будет до конца. Сейчас попробуем. Итак, берем кусочек фоамирана. Далее, кто еще не работал с таким двухсторонним молдом, давайте покажу, как нужно. Очень аккуратно, тем более очень высокий, видите, цветочек, у него большая глубина, поэтому работать нужно будет крайне аккуратно. Берем фоамиран, прикладываем. Точно так же, как мы прикладывали к губке, мы прикладываем теперь уже ко второй части молда. Далее на утюг. Сразу же подготовьте, чтобы все было удобно. И здесь обратите внимание, плоская сторона — это ваш ориентир, то есть мы вот так должны закрывать, чтобы потом не получилось неправильно, вот таким образом. Поэтому обязательно к этому нужно быть готовым. Прикладываем на несколько секунд. Вы почувствуете, когда фоамиран начнет плавиться. И аккуратно, плавненько закрываем. Как только закрыли, уже можно поднажать. Потому что если вы сделаете это резко, то фоамиран может просто порваться. Проверим, попробуем. Получилось идеально.
Но обратите внимание, прожилок практически не видно. Они хорошо отпечатываются, но на светлом материале, на розовом или на белом, их видно достаточно плохо. Именно поэтому я и говорила, что нужно выбирать пастель под цвет тех цветочков, которые вы хотите. Я возьму светлый желтый, можно взять вот светлый зеленый 241, либо желтый 201. И просто вот так прохожусь по прожилкам. Не очень сильно, не очень ярко. Так, буквально, чтобы выделить рисунок прожилок получше. Теперь посмотрим, что у нас получается. Точно так же прикладываю, грею несколько секундочек и зажимаю. Аккуратно снимаем. Ну вот, совершенно другой результат, и уже прожилки выглядят лучше. Но здесь очень хорошо отпечаталось. Это такой утрированный вариант. На самом деле дальше будет уже меньше. Давайте попробуем снова. И посмотрим, как у нас получится. Ну вот такая красота. Прожилки уже видны намного лучше. Поэтому немножечко подкрашивайте. Если видите, что слишком много цвета, то можно его просто вот так подразмазать. То же самое делаем с маленьким. Здесь у меня были вот розовые. Сейчас попробуем нанести желтенькой пастели. Точно так же ориентируйтесь на плоскую сторону. Вот она. Прикладываем на утюг несколько секунд и отжимаем. Ну вот, в общем-то, тоже очень все хорошо получилось. В среднем на вот такой цветочек нам понадобится около 25-30 цветочков. Вот таких. Не забывайте, что каждый цветочек состоит из 6 лепестков, а наш молд только из 3, поэтому все умножаем на 2, соответственно, около 60 отпечатков у нас должно быть. На самом деле вы можете сделать вот эту верхушечку до сюда, или вообще до сюда, или как вам угодно. То есть здесь уже зависит от степени того, как цветочек вырос, как он раскрылся, либо у него все только еще в заготовочках, там в зародышах, как говорится, либо он уже весь у вас открытый, либо у него вообще уже вот таких бутончиков закрытых нету. Здесь все зависит от вашей фантазии и от той композиции, которую вы задумали. Но вот на такой цветочек нам понадобится около 30 готовых цветов, соответственно 60 отпечатков. Вырезаем по молду аккуратно. Обязательно обращайте внимание, чтобы все было ровненько. Если это круглый лепесток, значит он должен быть закругленным, а не с острыми краями и концами. Старайтесь вести ножницы аккуратно и не прерывать, чтобы не было вот таких надрезов, не было никаких таких острых углов, потому что это все очень сильно видно. Это такие детали, которые показывают мастерство. Поэтому убирайте лишнее сразу, чтобы вам не мешало. И старайтесь вырезать аккуратно. На это очень сильно нужно обращать внимание. Работа, конечно, не из легких, но, собственно, в деталях вся красота. Вот видите, острый уголочек у меня получился. Я его сейчас смягчу. Это уже самый конец, потому что вот все остальные края очень ровненькие и красивые. Поэтому на это стоит обращать внимание обязательно. Все остаточки, которые у нас остаются после вырезания, пожалуйста, оставляйте, не выкидывайте, они нам все понадобятся. Именно поэтому мы начали с молдов.
Вот столько у меня остаточков, они все нам пригодятся. Далее, что нам понадобится? Нам нужно будет сделать вот такие тычинки желтенькие. У меня, как всегда, все кончилось, соответственно, мне пришлось что-то выдумывать, потому что здесь найти тычинки абсолютно невозможно. Но я знаю, что многие с этим тоже сталкиваются. Поэтому мы решаем проблему раз и навсегда. Для всех цветочков делаем тычинки вот таким способом простым. Берем обыкновенную леску, вот она обычная рыболовная, и начинаем обматывать. Ну, можно там 50 оборотов, сколько хотите. Сколько вам нужно конкретно, столько и делайте оборотов. Но 50 этого достаточно, потому что дальше будет просто неудобно. Так, я сделаю не так много, потому что у меня уже есть. Так. Далее снимаем, зажимаем аккуратно. И я вот так вот немножко прокручиваю. Просто чтобы было удобно потом работать. Отрезаем. Сделали несколько оборотов, чтобы все это не раскрутилось. И просто продеваем вот в петельку. Видите, у нас петля. Продеваем. Делаем это несколько раз. Еще раз. Продеваем. Все, чтобы она просто уже потом не развернулась. Все, готовенько. Поехали дальше. Итак, включаем утюг, берем пищевую фольгу, отрываем небольшой кусочек. Ну, я вот взяла примерно А4, сворачиваем, прикладываем к утюгу вот таким образом, носик закрывая. Вот я вам сейчас покажу. Вот так закрываем носик. Аккуратно не обожгите, потому что утюг уже включен. Далее загибаем здесь небольшой треугольник. Вот так. Чтобы у вас получилась небольшая ложбинка. Это нам обязательно нужно. Чтобы ничего не вытекало. Так. Подвернули. Вот я вам покажу сейчас. Вот у меня получилось уголок. И вот тут такой вот маленький кармашек как бы. Я все это фиксирую на носике резинкой, потому что фольга будет съезжать иначе. Итак, сейчас будет происходить волшебство. Что мы делаем дальше? Мы берем с вами кусочек клея, ну, термоклея, и режем на небольшие вот такие кусочки, ну, буквально там вот меньше сантиметра. Прорезаем несколько штучек. Так, вот вам видно, вот они кусочки, сейчас будет видно лучше. Ой, горячая. Аккуратно. Так. Клей начинает плавиться. Далее берем желтую пастель яркую. У меня это 202 номер. Сейчас покажу поближе. И тоже начинаю ее плавить. Прям побольше, больше. Пастелька у нас дорогая, поэтому мы ее расплавим один раз, а потом будем добавлять только клей. Цвет создает как раз таки пастель. Аккуратно. Тоже приклеилась. Все, теперь нужно все это хорошенько перемешать. Я беру обратную сторону кисточки и перемешиваю. Клей потихонечку расплавляется. На это нужно время. Перемешиваем все. Таким образом, чтобы база была из клея, весь объем тычинок, да, ну а цвет, соответственно, из нашей пастели. Вот видите, уже клей как хорошо размазывается. Сейчас все кусочки нагреются, и нам будет очень удобно работать. Мне очень нравится этот способ, потому что он довольно быстрый. Тычинки мелкие, работы с ними много, но таким способом это наиболее быстро. Итак, прорезаем. У меня шпар идет от утюга. Далее прикладываем нашу заготовку, хорошенечко обмакиваем. Так, убираем лишнее. И вот, пожалуйста, тычинка уже готова. Дальше эти маленькие паутинки мы можем просто убрать, когда клей уже высохнет. Поехали дальше.
Прикладываем следующую. Вы можете делать любые тычинки любой формы. Мне вот такие маленькие нужны, поэтому я тут особо не заморачиваюсь. Но на самом деле вы можете делать и для пионов. Очень удобный способ. То есть такие длинные прожилочки. Ой, прожилочки говорю, длинные тычиночки. И всевозможные для гортензии тоже потолще. То есть тут уже все будет зависеть от того, какую тычинку вам надо. Все, тихонечко перемещаем наши готовые тычинки и переходим к тем, которые еще ждут своей очереди. Все, убираем лишнее и работаем. Все вот эти паутинки, их можно будет убрать после высыхания клея. Видите? И так, одна за одной просто прикладываем и работаем. Соответственно, потом прорезаем эту часть, и у нас будут готовые тычинки. Когда вы сделали достаточное количество тычинок, не выкидывайте этот прямоугольник. Тут очень много клея у меня еще осталось и цвет, что самое главное, потому что пастель дорогая, уходит ее здесь немного, но зачем портить еще, мы можем просто это точно так же разогреть на утюге и пользоваться дальше. Итак, перейдем к сборочке цветочка. Цветочки у нас будут в двух позициях. Первый — это раскрытый бутончик и закрытый. Сейчас покажу, как мы это делаем. Можно взять 4 тычинки, можно взять 2. Тут, в принципе, без разницы, смотря какое количество вы имеете. Ну, так как я делаю их сама, у меня много, поэтому я сделаю из 4. Соответственно, складываем таким образом, чтобы они все смотрели в разные стороны, чтобы это было красиво. И здесь, соответственно, отрезаем и склеиваем между собой. Эта леска, она очень хорошо склеивается. Жду немножко, пока клей остынет, и просто проворачиваю тычинки, чтобы они хорошо между собой склеились. Вот так. Далее берем наши заготовки, прорезаем небольшое отверстие снизу, буквально только чтобы тычинки входили. Так. Тычинки должны размещаться таким образом, чтобы чуть-чуть торчали вот на уровне наших лепестков. Вот таким образом. Далее берем капельку клея, чуть-чуть, потому что фоамиран очень тонкий, буквально подмазываем. Даже много получилось. Ждем, пока высохнет клей. И аккуратно со всех сторон поджимаем, так, чтобы все было красиво и аккуратно. Я жду, пока высохнет клей, чтобы убрать пальцы. Ну вот и все. Вот такая красота получается. Соответственно, делаем следующий слой. Точно так же прорезаем небольшое отверстие. Продеваем. Проволока у нас леска очень плотная, поэтому нам уже проволоку здесь никакую не нужно. Она хорошо держит цветочек. Итак, размещаем в шахматном порядке, соответственно, чтобы было ощущение, что цветочек состоит из 6 лепестков. Я хочу подправить немножко. Все, и точно так же капельку клея в заднюю часть, чуть-чуть буквально, фоамиран очень тоненький, и зажимаем. Так прорабатываем каждый из наших цветочков. Какая красота! Далее, этот цветочек у нас без тычинок, потому что они здесь не нужны, он будет закрытым. Поэтому мы возьмем небольшой кусочек проволоки, у меня здесь на 0,6, буквально 5 сантиметров. Только для того, чтобы нам было потом удобнее крепить его к стержню цветочка. Итак, магия.
Выворачиваем аккуратно наш цветочек. Выворачиваем. Все расправляем. Вот такая красота. То есть здесь даже уже делать ничего не надо. Все, готовый закрытый бутон. Итак, делаем небольшую петлю. Здесь просто для того, чтобы цветок лучше крепился. Наносим капельку клея, буквально чуть-чуть. И стараемся сюда в отверстие попасть. Аккуратно приклеить, так, чтобы не деформировать сам бутон. Все. Если есть какие-то неровности или излишки клея, мы все это убираем. На самом деле будет видно только цветочек. Нижнюю часть видно не будет. Вот такая красота. Вот смотрите, закрытый и открытый. Можете добавить сюда еще, часть, соответственно, будет 6 лепестков, там какие-то полуоткрытые. Здесь уже как ваша фантазия подсказывает. Мне вот так очень нравится. Переходим к вершинке нашего цветочка, вот таким вот бутончиком. Как правило, рукодельницы делают их из глины, пользуясь силиконовыми вайнерами. Но я подумала, что, во-первых, это дорогостоящее предложение, потому что вайнеры всегда стоят дороже, чем молды. Ну и многие вообще не имеют дома глины, то есть она без надобности. Поэтому почему бы не сделать все это из фоамирана? Он такой универсальный материал, что может заменить все. Да, в одночасье, если вы хотите быстро, можете пользоваться вайнерами, но мы сделаем сегодня самостоятельно все это. Итак, я не зря вам показала свой мешочек с остатками. Мы сейчас все это будем использовать. Независимо от того, какого цвета у вас остаточки, вот, вы можете взять их и, соответственно, пользоваться. Приступим. Я не зря вам сказала, что у меня много вот таких остатков, и мы не зря начали сначала отжимать на молде, а потом уже использовать все эти кусочки, которые у нас остались. Итак, из них мы будем делать нераскрытые бутоны. Возьмем любой кусочек, цвет может быть тоже любой, здесь разницы особой нет. Скручиваем, то есть делаем так, чтобы это было объемно. И начинаем прокатывать на утюге, на горячем, так, чтобы весь фоамиран склеился, потому что он у нас очень хорошо реагирует, очень хорошо склеивается. Я просто подключила утюг, он у меня стоял, поэтому перевернула. Так, ну вот, видите, уже видно. Уже вот такая полосочка, трубочка у нас получилась. Итак, следующий. Берем кусочек более большой, уже плотненький такой, чтобы мы могли полностью обмотать нашу заготовку, и она была плоской. Вот таким образом. Итак, тоже нагреваем, чтобы фоамиран был очень подвижным. Это быстро делается. Обматываем. Вот я сверху обмотала. Здесь тоже сейчас уголочки загну к центру. Видите? Вот так. Далее прикладываем к утюгу, чтобы они тоже слиплись. Здесь перекрываю, точно так же прикладываю на утюжок. Вот идеально получилась головка цветочка. И, соответственно, все остальное уже мы делаем по накатанной. Точно так же склеиваем все части. Давайте попробуем еще раз. Берем заготовочку. Для объема скручиваем в трубочку. И все это заклеиваем на утюге, прокручивая с помощью губки. Просто прокатывая, чтобы все части могли хорошо между собой склеиться. Вот здесь стараться не обязательно, просто нужно сделать объемную такую трубочку. Далее берем какой-нибудь кусочек, наиболее ровный, прикладываем точно так же и быстро обматываем, очень быстро. Главное внимание здесь сверху, потому что это будет как бы основное. Загибаем и обязательно подклеиваем на утюге. То есть вот видите, у меня уже все получилось, оно все тут подклеилось. И вторую точно так же загибаем
и подклеиваем. Все, тут поправляем уже, чтобы было узенько, красиво, ровненько. Далее прокатываемся еще раз, чтобы здесь все подклеить с внутренней части, чтобы ничего нигде не торчало. Ну, здесь я уже просто подкручу и отрежу лишнее. Чуть-чуть подогрев, все остальное отрезаю. Этого видно уже не будет. Вот такие вот маленькие заготовки не раскрытых бутончиков мы с вами сделаем. Понадобится, ну, примерно 12-15 штучек, в зависимости от того, как вы хотите, чтобы выглядел ваш конкретный цветочек. Если вы хотите, чтобы было больше, окей, делайте больше. Если хотите меньше, ну, можно вообще на макушечке штук 5 только сделать, и все. Пока утюг нагрет, я предлагаю поработать с листьями. Итак, вырезаем полосочку из иранского фоамирана 1 мм. Ну, вот у нас примерно получается вот так. Но на самом деле я буду делать листья намного тоньше, примерно 2-2,5 сантиметра. Поэтому отрезаем очень тоненькую полосочку. Дальше будем ее уже редактировать. Работаем точно так же, как и со всеми другими молдами. Прикладываем вот так на губку. Хотела рассказать, вот губочку я здесь просто склеила термоклеем. 2 губки, 1 целую и 1 половинку как раз под размер молда. Так работать намного удобнее. Так, берем полосочку, прикладываем на утюг. Несколько секунд ждем. И самое главное, попасть в середину нашего молда. Потому что если вы только кусочком фоамирана попадете, будет очень плохо. О, вот видите, мы хорошо попали. Поэтому обращайте на это внимание. Я оставляю вот такой язычок, чтобы было видно, где у меня расположен фоамиран. Соответственно, отжимаю и получаю вот такой прекрасный отпечаток. Проделываем то же самое. На один цветочек нам понадобится примерно 7-8 листиков. Здесь все будет зависеть от того, какого объема вы захотите ваш цветочек. Где-то меньше, где-то больше, но я примерно 8 буду делать. Очень красиво все получается. Далее вырезаем по молду. В нижней части можно сделать немножко наискосок, то есть где-то 40 градусов. Соответственно, тут вырезаем по кругу. Видите, он не очень должен быть широким, и здесь тоже идем на спад. Так примерно. Он не должен быть широким. Аккуратненько. Попробуем еще раз. Итак, нам нужно сделать основу. Для этого берем кусочки фольги пищевой и делаем вот такой стержень. Ну, длиной у меня цветочек 16 сантиметров. Это до луковицы, потому что луковицу мы будем делать отдельно. Вы можете сделать любой другой, как вам больше нравится. Если вы хотите, чтобы цветочек только там начал из земли вырастать, ну, соответственно, делаем меньше. Но в среднем обычный цветочек, обычный стержень цветочка будет, ну, примерно плюс-минус 16 сантиметров. Так, здесь можете подклеить, если где-то нужно, чтобы фольга держалась очень хорошо, потому что это у нас основа нашего цветочка. Делаем довольно плотно. Ширина стержня у меня примерно 2 сантиметра. Здесь делаем наиболее узкую часть, потому что мы здесь будем наклеивать наши заготовки закрытых бутонов. Если где-то вот видите, что фольга отходит, обязательно ее подклеивайте, чтобы потом у нас уже в готовом виде ничего не разошлось. Это обязательно. Фольга очень быстро нагревается от клея, поэтому будьте аккуратны, не обожгитесь. Ну, вот здесь немножко потолще. Вот такая красота у нас получилась. Итак, начинаем. Берем наши заготовочки, вот эти из фоамирана. Самые наиболее тонкие мы прикладываем сюда к самому носику.
И приклеиваем, соответственно. Фоамиран тоже подвижный, особенно от теплоты клея, поэтому делайте так, как вам нравится. Формируйте красивый цветочек. Вот здесь нам, конечно, обязательно нужно полностью перекрывать фольгу, чтобы ее не было видно. Мы дальше все это закрасим, но тем не менее перекрывать обязательно нужно. Делаем самый узенький, самый высокий. Ну и, соответственно, здесь как бы горочкой работаем с остальными. Выбирайте наиболее удачные, что это будет самая вершинка. Прикладываем. Я тут даже сделаю немножко внахлёст. Приклеиваем. Это нужно для того, чтобы всю фольгу перекрыть. Фиксируем в том положении, в котором мы хотим. Вот у меня это вот так. И держим до тех пор, пока клей не высохнет. Потому что, я говорю, фоамиран в теплом состоянии, даже от клея, может быть подвижным. Вы еще можете менять его форму так, как вам хочется. Поехали дальше. Прикладываем точно так же и подклеиваем, соответственно. Теперь с двух других сторон, то есть здесь. Вот у нас формируется такая красивая сердцевинка, самое начало цветочка, закрытые бутоны. Далее четвертую я сделаю чуточку пониже уже, наверное, вот так размещу. Ну и, соответственно, дальше буду уже размещать все остальные наши заготовки. Ай, убежала. Расположение верхушки может быть разным. Вот здесь у меня, видите, такое более круглое. Вот такое. А здесь я буду делать более такое нисходящее. То есть здесь будет ниже, ниже, ниже. Не такое объемно круглое. Поэтому смотрите, как вам больше нравится. Здесь цветочек каждый на себя не похож. Ой, не похож друг на друга. Соответственно, похож только на себя. Потому что это в природе. Это не под штамповку. Ну и ручная работа тоже отличается тем, что всегда все индивидуально, все разное. Поэтому вот я сделаю вот так. Сейчас здесь у меня будет все ниже, ниже размещаться вот такие бутончики. Итак, я приклеила все заготовочки, которые у меня были. Ну, вот так красиво получилось. Потом мы все это закрасим, и будет вообще идеально. Так, далее нам нужно будет перекрыть фольгу, потому что из-за цветочков ее будет видно. Берем все наши кусочки, которые есть, и просто вот так подклеиваем, перекрывая фольгу полностью нашими обрезками. Их практически видно не будет. Вот так, как расходный материал, пойдет все у нас в дело. Ничего не выкидываем. Просто берете кусочки и подрезаете так, чтобы было удобно клеить.
Вот так у меня получилось. Полностью переклеила. Здесь можно особо не стараться. Этого ничего видно не будет. Наша задача окрасить все это в такой бледно-бледно-зеленый цвет. Мы намешиваем зеленую краску, желтую и белую. Поехали! Все, начинаем окрашивать полностью все. Обязательно прорабатывайте все вот такие уголочки, чтобы цвет попадал и внутрь, чтобы не было никаких просветов. Окрашиваем аккуратно. Я добавила чуть-чуть потемнее, просто вот так мазками, чтобы цвет был не однородным, чтобы он был разным, более естественно выглядел. Чуть-чуть, вот просто чуть-чуть побольше зеленой краски темной, и вот так мазками немножко прошлась по поверхности. Когда высохнет, она смешается и будет уже цвет не таким однородным, более естественным. Итак, начинаем окрашивать. Берем номер 230 и с тыльной стороны проходимся. Ее не так сильно будет видно, поэтому можно совсем чуть-чуть. Далее с этой стороны обязательно прорабатываем кончик этой пастели. Можно даже подрисовать, чтобы было поярче, потому что это самая яркая часть листа. Далее добавляем 232 пастель, темный оливковый, тоже чтобы смягчить цвет, потому что он получился очень яркий. Я беру 223 номер коричневый пастель, тоже немножечко подмазываю. И все это выходит в градиент. Вот такой интересный натуральный цвет. Далее, что мы делаем? Берем светлый 201 номер, желтенький, яркий. И начинаем переходить, протягивать вниз. То есть от более темного к более светлому. Чтобы эффект усилить, я вот прям пастелькой хорошенько подмажу. И здесь уже пройдусь градиентом вот так. Все, когда мы это окрасим лаком, будет еще более красиво, более натурально. Еще раз давайте покажу. Тут у меня плохо окрасилось. Давайте сделаем потемнее. Итак, берем еще раз 230, хорошенечко проходимся. Далее 232. Далее коричневой пастелькой немножко промазываем для того, чтобы сделать натуральный цвет. И желтенькой пастелью проходимся очень-очень активно, очень ярко. Видите, как уже красиво стало. И протягиваем градиент. Вот такая красота у нас получается. Что мы делаем дальше? Теперь нам нужно будет сформировать листья. После того, как мы нанесем акриловый лак, формировать мы уже не сможем. Именно поэтому делаем вот так полосочку на серединке, сгибаем и обязательно подкручиваем внутрь. То есть делаем наш лист живым. Вот таким образом он должен выглядеть. Обязательно чуть-чуть загнут вперед. И теперь уже можно его окрашивать лаком. Давайте попробуем еще раз. Складываем. Очень хорошенечко подтягиваем. Тем самым у нас сердцевинка, вот эта сердцевинная прожилка серединная, там самое главное, она зафиксируется. Если мы будем не просто ее вот так тянуть, еще немножко подкручивать внутрь. Ну и лепестки, они вот так выглядят, листья. Давайте еще разок. Раз. И немножечко подтягивая, подкручиваем внутрь. Аккуратно. Все очень хорошо получается. Момент волшебства. Сейчас перемешиваются у нас все цвета.
И обязательно нужно все это лаком пройтись. Проходимся, не жалеем. Чем ярче будет, чем больше будет слой лака, тем ярче будут красиво блестеть наши цвета. Все зеленые, желтый переход будет наиболее ощутим. И градиент будет такой плавненький, потому что мы кисточкой протягиваем дальше градиент. Все в таком состоянии оставляем сохнуть и работаем дальше. Пока подсыхают у нас листья, давайте верхушку тоже немножечко пройдемся лаком, чтобы она у нас блестела. Это будет тоже очень красиво. Здесь уже не старайтесь так много, просто немножечко, чтобы, во-первых, хорошенько перемешать все ваши цвета. Да, с помощью лака это очень хорошо получается. Ну и так немножечко блеска придать. Чуть-чуть буквально. Чтобы был виден градиент, все цвета. Чтобы не было матового эффекта такого, немножечко наносим, буквально чуть-чуть. Проходимся и подкрашиваем все эти элементы. Итак, начинаем сборочку. Прежде всего, конечно, сборку будем начинать вот с этих маленьких. У меня получилось 5 штучек. Здесь по желанию, сколько вам хочется. Итак, представьте, что они те самые цветочки, которые самые первые распустились. То есть, соответственно, их нужно вот сюда прикреплять. Так, делаем примерно 2 сантиметра у меня. Далее я проделываю небольшое отверстие ножницами, заливаю туда чуть-чуть клея и просто туда вставляю нашу заготовочку. Вот так. Вставляем таким образом, чтобы все было перекрыто, поэтому довольно глубоко у меня вошло, аккуратно. Фоамиран супер-супер тоненький и цветочек очень нежный. То есть, вот так вот он у меня уже размещается. Соответственно, дальше собираем. Я здесь по разным сторонам буду тыкать именно эти не распустившиеся бутончики, потому что они самые ближние у нас к головке. Отрезаем лишнее. Когда вы протыкаете ножницами, примерно понимаете, какое там расстояние, чтобы цветочек плотно прилегал к нашей основе. То есть вот так это происходит. Вот видите, были такие, потом степень уже вот такая у них по тому, как цветочек начинает раскрываться. Аккуратно приклеиваем. Они могут смотреть вверх, могут смотреть в бок. Здесь уже все по вашему желанию. Поехали дальше. Размещаем следующий цветочек. Примерно вот здесь. Аккуратненько. Потом все эти паутинки клея нужно обязательно убрать, чтобы их не было видно. Аккуратно все перекрываем. Очень красиво уже получается. Так, наверное, будет 2 рядышком еще теперь. Здесь уже размещайте так, как вам кажется симпатично, как вы хотите, чтобы это было. Вот здесь я тоже перекрою момент обязательно. И здесь у меня будет второй цветочек рядом располагаться с первым. Вот таким образом. Если нужно будет там подклеить именно к основе, то есть тоже прижимаете пальчиком и подклеиваете. И где-нибудь вот здесь, например, еще тоже.
задавайте направление цветочка, куда он должен смотреть, ну и, соответственно, подклеивайте. Здесь, если есть излишки клея, их тоже нужно убрать, все паутинки тоже нужно убрать обязательно, чтобы они потом нам ничего не портили. Все, приступаем к размещению остальных цветочков. Здесь уже все просто, все точно так же. Проделываем отверстие и, соответственно, прикладываете нужный цветочек, какой здесь должен быть. Поехали! Вот таким образом продолжаем размещать, перекрывая полностью наш ствол. Я размещаю примерно плюс-минус в шахматном порядке. То есть здесь было, соответственно, сделаю отверстие вот между ними, чтобы все это было перекрыто. Обязательно знайте размер, какой у вас будет во входном отверстии. Да? Когда мы протыкаем ножницами, мы примерно понимаем, какая там глубина. Если нужно, то урезайте лишнее, особенно если у вас тычинки такие, как у меня из лески.
нужно обязательно знать, чтобы цветочек не падал и был стойким. Очень красиво получается. Продолжаем точно так же. Итак, я вышла на последний круг. Здесь уже можно делать не так близко, потому что у нас все равно будет все перекрываться листьями. Поэтому делаем уже из остатков. То, что получится, можно не так плотно клеить цветочки друг к другу. Это даже удобнее, потому что потом нужно будет листья каким-то образом размещать. Поэтому можно уже не так близко их приклеивать. Так, расправляем сразу, как это должно быть, чтобы было красиво. Ну и здесь я, наверное, еще 1-2 вот так прикреплю, и будет уже достаточно. Последние 2 цветочка мы подклеиваем. Напомню, у меня ушло 30 таких цветочков, ну и, соответственно, 60 заготовок по молду я сделала. Осталось 2 цветочка, ну, соответственно, там чуть меньше, 58. Так, но тем не менее я их обязательно добавлю в свою композицию, потому что у меня будет несколько таких прекрасных гиацинтов цветущих. Ну, посмотрите, это просто нежность. Прежде чем наклеивать листья, нам нужно будет обозначить, где у нас начинается луковица гиацинта. Для этого берем фольгу, скатываем ее в небольшой шар, добавляем еще. Так, сейчас посмотрим. Старайтесь сделать наиболее кругленькую, чтобы она была похожа на луковицу. Наша заготовочка должна быть довольно плотненькой. И, ну, примерно, наверное, вот так. Старайтесь сделать в форме капли, чтобы вверху было немного поуже. Ну, то есть полностью луковицу мы повторяем у цветочка. Плюс-минус вот так у меня получается. Вот такая луковичка. Далее берем проволочку, у меня на 0,6 осталась только самая плотная, поэтому я ее скрутила в 4 раза, примерно 7 сантиметров получилось у меня в длину. Проделываю отверстие в луковичке, заливаю туда клей. Это нужно нам для того, чтобы скрепить хорошенечко стержень и луковицу, чтобы они потом не шатались. Потому что цветочек у нас довольно-таки тяжелый получается. И чтобы это все было единой композицией. Так, и соответственно проделываем здесь отверстие, аккуратно сюда тоже подклеиваем. Довольно много клея я ввожу. Стараемся проталкивать, прикреплять так, чтобы все это держалось. Вот видите, она немножко ходит, поэтому сейчас будем еще закреплять немножко. Далее возьмем фольгу снова и готовим переход отсюда на луковицу. Здесь сразу, как только отметили, прижали, обязательно приклеиваем все это дело. Нам нужно сделать устойчивый цветочек, чтобы его потом можно было перемещать, и он был очень плотненьким и хорошо держался. Вот видите, теперь уже нет такой проблемы, все это единое целое у нас получилось. Все моменты вот эти вот нужно подклеить обязательно, чтобы потом не развалилось в готовом виде. Все нужно делать обязательно четко и качественно на этапе заготовок. Вот такая у нас красота уже получается. Теперь можно подклеивать листья. То есть тут уже вы размещаете, как вам больше нравится, да, и подклеиваете по кругу. Сейчас покажу, каким образом. Листья размещаем вот так, немножечко под углом, получается V-образно, вот таким образом. Наносим клей на основание
Перекрываем фольгу, если есть, если нет, то фоамиран белый, соответственно. Вот так. Аккуратно размещаем так, чтобы сразу задать форму и направление туда, куда у вас листья будут направлены. Аккуратно. Так, убираем опять все паутинки. Ну и, соответственно, здесь тоже буквой В все перекрываем, направляем, куда будут смотреть уже готовые листики. Поехали. Хотела добавить еще листьев, но они у меня здесь и так хорошо разместились, что я даже уже решила не перегружать композицию. Здесь, обратите внимание, есть погрехи, да, есть вот где видно. Ничего страшного, мы сейчас это все перекроем нашей луковицей. Практически готов цветочек, осталось только луковицу обработать. Итак, для последнего этапа работы нам понадобится утюг, клеевой пистолет тоже приготовьте. Включите. Далее белый цвет. И у меня вот есть немножечко персикового, но я его использую совсем немножко. Но удобнее с белым. У меня кусочков белых мало осталось, поэтому вот так. Наверное, придется брать еще и ну, хороший вот такой белый фоамиранчик. Посмотрим по тому, как будет происходить работа с луковицей. Ну, что нам нужно прежде всего делать? Я возьму небольшой кусочек. Вот с персикового начнем. Небольшой кусочек, абсолютно любой. Прикладываем его, разогреваем обязательно на утюге и очень быстро обматываем нашу луковицу. Вот таким образом, чтобы было понятно, где у нас и что, чтобы полностью прилегало. Я немножко вот здесь вот порву, вот так кусочками, чтобы было понятно, что это не ровный слой фоамирана, да, а что это луковица, которая вот растет в природе вот такая. Далее, что мы делаем? Наносим на губку коричневые все цвета, которые у нас есть, перемешиваем и очень хорошо проходимся по краю. Можно даже свернуть вот таким образом, хорошенько обработать, не полностью весь, да, не всю заготовочку, а только буквально сверху нам это нужно сделать, но обязательно с двух сторон, здесь и здесь. Я это делаю небрежно, потому что нам это только верхняя часть нужна. Вот, отлично. Все, теперь прикладываем, перекрываем все, что нам нужно, и подклеиваем. Итак, наносим клей. Вот сюда уже, чтобы очень плотно все прилегало. И работаем с фоамираном аккуратно. Берем нашу заготовку и полностью подклеиваем. Фоамиран очень тонкий, поэтому он сейчас поддается еще деформации. Тянем туда, куда нам надо, и подклеиваем все, что нам нужно спрятать. Ну, здесь, соответственно, тоже сейчас буду подклеивать. Так, аккуратно тянем фоамиран. Если здесь кусочки остаются и можно их не подклеивать до конца, то есть это просто часть луковички, буквально пусть поторчит, в этом нет ничего страшного. Ну, здесь я сейчас все это сформирую, аккуратно подклею. Будьте внимательны, осторожно, аккуратно, чтобы все было идеально. В общем-то, вот так вот я и перекрою чуть-чуть здесь эту часть. Основная задача работы с луковицей — это сделать некую такую наслойку, чтобы было много-много-много слоев, вот таких вот тоненьких, белых, коричневых. Вот как раз персиковый мне подошел. Но на самом деле лучше работать, конечно, с белым. Раз у меня белого не очень много, буду пользоваться таким. Если вы сомневаетесь, то лучше
конечно, пробовать сразу с белым. Ну вот немножечко, видите, здесь я тоже чуть ниже уже теперь размещаю, потому что луковица идет раз. Ну, сами знаете, видели, как это происходит. Естественно, все это вот так вот отрываем, чтобы было понятно, что это луковица живая, а не четко ровненький фоамиран. Наносим коричневые оттенки, можно все. Я вот так сгибаю, чтобы все сразу прокрасить хорошенько. И все это прокрашиваем. Проверяем, чтобы это было с двух сторон, потому что где-то мы подклеиваем, я не знаю, там чешуйки, получается, луковицы вплотную, а где-то она будет торчать и переворачиваться. Где-то чешуйки будут вплотную, а где-то будут переворачиваться. Можно даже подкрутить, чтобы вот они были еще наиболее такими естественными. И вот, соответственно, я уже здесь не буду вот так вплотную подклеивать. Клей буду наносить чуть ниже. Обратите внимание, вот сюда примерно. Так, чтобы разместить пониже. И чтобы у нас уже часть луковички, вот видите, была уже со свободным краем, который не подклеен. Даже можно немножко вот так на сборочку собрать. Здесь все от вашей фантазии зависит, никаких там особых правил нету, поэтому смотрите, чтобы выглядело все естественно. Вот основная задача не вклеивать вплотную. Мы создаем впечатление, что у нас луковица вот такая вот со слоями, вот так, со своей этой шелухой, чуть-чуть может отходить. И здесь, соответственно, тоже нужно подклеить. Так, аккуратно. Все подклеила. Точно так же работаем дальше. Чем больше слоев, тем натуральнее будет выглядеть. Я сейчас посмотрю, сколько у меня фоамирана. И буду уже, соответственно, от этого и плясать. Я говорю, здесь можете больше, можете меньше. Все зависит от вас. Отрываем. Все это, да, нагрели, приложили. Вот видите, у меня даже вот так вот будет. Я хочу попробовать, получится, красиво ли это будет смотреться. Мне кажется, интересно. Нет каких-то особых правил, поэтому работаем по наитию. Перекручу обязательно, чтобы уже было видно, что шелуха немножко пожухла, вот отходит. И вот сюда теперь тоже точно так же, по такому же принципу, можно где-то на сборочку взять. Соответственно, верхний слой, верхний край, да, оставляем не заклеенным, чтобы он был в свободном полете. Вот так. Чтобы было видно, что уже тут у луковицы шелуха немножко отходит. Точно так же наносим клей. Фоамиран супер тонкий, мы его истончили хорошенько, поэтому будьте аккуратны, не порвите и не обожгитесь. И здесь, соответственно, тоже до конца нужно все доклеить. Так, цветочек. Вот видите, у меня тут шелуха вот так отошла с каким-то этим, с каким-то кусочком. Это вполне нормально. Точно так же обрабатываем еще. У меня получилось 6-7 слоев до того момента, когда я буду закрывать всю оставшуюся луковицу. Вот у меня уже 5-6 слоев. Ну и, соответственно, я побольше взяла кусочек, чтобы уже начинать перекрывать полностью луковицу. Точно так же просто наносим клей и, конечно же, край не доводим до клея. Немножечко оставляем, чтобы он был вот в таком свободном полете. Все, здесь перекрываем. Ну и, соответственно, вы уже должны знать по композиции, докуда у вас луковица будет уходить в песочек или землю, докуда ее нужно перекрывать. Если слоев луковички у вас уже достаточно, вот недостаточно, я уже буду сейчас полностью перекрывать всю луковицу. Для этого я возьму просто кусочек фоамирана, довольно большой квадратик, чтобы мне уже полностью все это закрывать, то все это было прикрыто. Итак. Снова очень хорошо разогреваю на утюге фоамиран. Несколько секунд. Аккуратно снимаю и начинаю растягивать. Видите, я уже здесь хорошенько растянула. Практически полностью луковица у меня будет перекрыта. Далее, естественно, мы отрываем, делаем неровный край. И здесь уже важно, обратите внимание, мы делаем неровный край не только сверху,
Ну и сбоку, потому что где-то будет это видно. С боков тоже отрываем. Так, наносим, соответственно, пастельку. И пока окрашиваем только верхнюю часть. Дальше нам надо будет уже всю луковичку перекрывать, красить. Хорошенько прокрашиваем и, естественно, перетираем, чтобы все было тоненькое, красивое и с эффектом такой шелухи. Так. Ну и, в общем-то, я уже здесь просто подклеиваю полностью. Видите, у меня уже тут слоями. И перекрываю всю нашу луковицу. Наношу клей на поверхность и начинаю прижимать. Можно прижимать неровненько, можно тоже опять сборочку сделать. Здесь на ваше усмотрение. Обязательно полностью подклеивайте фоамиран, чтобы нигде ничего не торчало. Закрываем луковицу. Так, закрываем. Ну все, здесь я уже подклеивать не буду. Там дальше будет следующий слой. Делаем его точно так же. Ну вот я практически все перекрыла. У меня осталась вот здесь небольшая брешь и с этой стороны. Поэтому я хочу все это тоже перекрыть. Но для начала нам нужно будет хорошенечко подкрасить здесь луковицу. Я просто нанесла коричневый цвет, все это перемешалось. Ну и немножко пройдусь по поверхности. Она может быть разного цвета, можете использовать разную пастель, можете пройтись один раз, 2 раза разной пастелью. Я вот взяла более темную, сейчас попробую еще светленьким сверху немножко пройтись. Ну, тоже очень хорошо, видите, как переливается от одного цвета в другой. Ну и все наши вот эти защипки, вся наша сборочка тоже очень хорошо окрашивается, очень красиво это получается. Так, все. Осталось только еще две вот эти чешуйки, 2 слоя фоамирана с 2 сторон, и все будет уже готово. Ну вот я последнюю чешуйку наклеила, она у меня получилась как раз вот так по дну, то есть я перекрыла все, убила 2 зайцев одной полосочкой фоамирана. Ну все, теперь я немножечко подкрашу, соответственно, чтобы было потемнее полностью все. И наш гиацинт полностью будет готов. Вот такая красота реалистичная у нас с вами получилась. Самое интересное, что все абсолютно детали, которые у нас есть, мы сделали полностью сами. То есть мы сделали вот такие нераскрытые бутоны из фоамирана, мы сделали тычинки сами, ничего не нужно было покупать. Ну, соответственно, листья и цветочки, и луковицу тоже полностью сделали из фоамирана. Вот такая красота у нас получилась.